Сам с Николаева Люди тут с разных областей. Помогаем всячески, как только можно, Майдану. Помогаем как можно священникам с Михайловского Златоверховного собора. И, в принципе, людям обогреваем. Когда надо, даем чай, кофе. Общаемся. А за что вы здесь стоите? Цель, как и у всех, это переформатация власти полностью. То есть мы хотим, чтобы Янукович все-таки услышал нас, в конце концов. Потому что он отмораживается почему-то. И ушел в отставку. Распустил уряд и распустил Верховную Раду. Вы верите в победу Майдана? Mm -hmm, да. Ну, Я верю в победу. Я не, не знаю, какая она будет. Это будет либо молчаливая, спокойная победа, либо будет это кровавая. Ну, кого-то рано или поздно дадут нервы, но победа будет. Потому что людей достало. А изменится ли Украина после победы? Будет маленький шажочек какой-то, чтобы изменить Украину, надо переформатировать всех украинцев. То есть революция повынастатой эволюцией. Люди должны стать эволюционировать, стать европейцами. Вот тогда мы, она изменится более кардинально. А на данный час все будет просто маленький шажок до демократии. Просто мы убираем тоталитарный режим Януковича, бандитский тоталитарный режим, для того, чтобы иметь возможность демократического выбора. Мне кажется, каждый, кто вот сюда приходит, он отставит прежде всего свои интересы. И прежде всего, рано или поздно, ему зададут вопрос, что ты делал, что ты сделал. И он может соврать кому угодно, но он не соврет самому себе.